Сулейман Сулейман Айдан Огро родился 30 марта 1998 года в городе Баку, поселок Бакиханово. Сулейман учился в 171 школе, потом поступил в Азербайджанский университет после университета он, как и все, сняли Азербайджану, пошел служить в армии. 8 сентября началась Вторая Карабахская война. Сулейман в тайне от семьи пошел по провозу защищать родину. Последний раз Сулейман позвонил домой 15 октября, успокаивая свою маму, что у него все хорошо. 17 октября они в Актаре пошли в бой, освободив первые два И выходя на третий пост был убит командир Сулеймана. Потеряв командира и не зная страха, Сулейман зашел с боем в третий пост, где был убит армянскими бандитами. Сулейман был захоронен на и в Пахиханове. Сулейман и как все тут будут в наших сердцах heroim. Şura Allah, yaxşıdırsan? Şey. Ay Allah. Hə, çox sağ ol. Yaxşıyam mən də Şura Allah, gəlmişəm, oşə gəlmişəm, dünən gəlmişəm evdəyəm. Dünən axşam gəldim. Elə 10 gün burdayam, ayın 22-si qayıdacam. Dünən keçə düşmən növbəti dəfə atəş kəsib bozub. Silahlı qüvvələrimizin əks hücumu nəticəsində bir neçə ərazini işğaldan azad etdi. şehitlerimiz var. <laughs>